Приготовление салата начнем с сухариков. Отрезаем 5 ломтиков белого хлеба, для темного на ваш вкус. Аккуратно нарезаем его кубиками, стараемся как можно меньше крошить. И ставим в духовку до температуры примерно 100-120 градусов на полчаса. Как раз приготовим остальные ингредиенты. Куриное филе уже сварено в слегка подсоленной воде до готовности. Нарезаем его одинаковыми небольшими кусочками. Сначала разделяем по волокнам, затем поперек нарезаем вот такими одинаковыми кусочками. Теперь займемся сыром. Можно взять твердый сыр с ярким запахом,